Наглый хорек довел целую деревню до отчаяния, но деревенский кот решил покончить с этим раз и навсегда. Однажды в деревню забрался опасный хорек, которого все боялись. Сначала он крал кур, а затем стал появляться все смелее и даже нападал на котов. Особенно страдал местный кот, который не мог дать отпор. Разозленные жители вызвали сильного хитрого кота из соседней деревни. Деревенский котяра стал устраивать засады возле места, где часто бывала Ласка. И через час она пришла снова, но не ожидала, что встретит такого противника. В ожесточенной схватке кот полностью одержал верх, и хорек быстро сдался. Лайк смелой кошке.